двигатель собрали. Не было времени вчера снимать. Промерили зазоры. Все в допуске. Пуск, выпуск. Поставили новые свечи. Закрыли крышку. Сейчас будем устанавливать в раму. Вот сюда вот. Установили двигатель в раму. Так проложили всю проводочку. Ну, в принципе, как и было, проводку не трогали. Просто ее по правильным местам провели. Тут резьбы прогнали, болты поменяли, потому что были убитые. Радик установили. Тут все забацали тоже. Здесь резьбы прогнали, тоже была убитая резьба. Вот тут поменяли болты, поставили новые нормальные болты. Здесь все. Вот так все выглядит. Сейчас докидываем, заливаем жидкости, будем пробовать заводить. Собрали джиксер. Вот так он выглядит. Ну, еще без бокового пластика. Залили масло, охлаждайку. Вот. Уже заводили его. Вроде как работает. Сейчас будем делать пробный выезд. Но бенза мало. Бенз. Конечно, все скачает. Бензина нету. Пустую качает практически. О, этот не работает тахометр.